Привет, Анечка! Слухай, ты уже в Польше давно ведешь свой бизнес поправки правке Кравецке. Давай сегодня поговорим про него. Давай, мне интересно с тобой поговорить пару вопросов. Леночка, скажи, будь ласка, какие факторы вплывают на вартість ремонта одежды и как можно на этом заощадить? На стоимость ремонта в основном влияет обработка стоимость вещи, возможно, сам, сам материал, если он из стопроцентного шелка или стопроцентной шерсти, дорогостоящие такие моменты, поэтому это учитывается. И плюс еще временные рамки, сколько примерно это займет времени в работе. Правильно, чтобы ты не бы без куштонного. Ну, конечно, <связывая> да. А по поводу заощаджения, это в основном зависит от того, как человек где покупает. Возможно, легче иногда купить новое, чем ремонтировать. Очень в Польше часто наблюдаются такие промоции, акции для людей в конце зимы, в конце лета. И человек думает, стоит или не стоит, но это в основном зависит от любимой вещи. Если она ну, просто обожаема, то, конечно, без вопросов. А заощаджение больше зависит, наверное, от качества и дороговизны самой вещи. То есть, так, мне если кажется, это брендовый одяг, правильно, то инший раз краще его лучше его дешево... отремонтировать <свят> и носить да, далее. Да, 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 да да, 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 да до себе, да, до своей фигуры. Зрозумела. Анечка, а у меня к тебе встречный вопрос по поводу Налогообложение и какую систему выбрать в Польше, учитывая а, мою деятельность. Что лучше человеку выбрать? Потому что у меня это стал вопрос ребром, чтобы в будущем а, не было ошибок. Зразумеваемо, добро, зараз я тебе расскажу. Ну, с початку, для такой деятельности можно даже спробовать нерегистрированную деятельность. Для того щоб зрозуміти, чи взагалі піде цей бізнес чи ні. Але це можна робити тільки до визначеної суми. І якщо ваш бізнес іде, то зрозуміло, що треба реєструватися. Для цього бізнесу найбільше звичайно підійде система огульна. Чому це вигідна ця система? Тому що всі витрати ви можете відняти від своїх доходів, і це зменшить суму оподаткування. Наприклад, якщо ви візьмете ричал, то це не підійде для цього бізнесу. Чому тому що витрати ви не зможете відняти від бізнесу? А в такому бізнесі, як я розумію, Ліночка, то тут в тебе напевно 40-60% витрат є, які можна відняти від доходу. Так, в мене дуже і тканини, і якісь нитки, і голки, і обладнання, і обладнання десь теж. якийсь ремонт, якийсь механік. Лєночка, як ти думаєш, наскільки клієнту важливо розуміти процес ремонту одягу перед тим, як звертатися до спеціаліста? Скажу так, сам процес роботи чоловік, чоловіку желательно об'яснить для того, щоб він понял, что эта работа кропотлива, например, если называется определенная сумма за этот ремонт. По поводу того, влияет ли э, вот это его знание про процесс для того, чтобы выбрать специалиста, не думаю, что это имеет какое-то определенное значение. Обычно люди идут уже к тому человеку, который уже проявил свои качества специалиста. И, и здесь очень хорошо в Польше работает сарафанное радио. Э очень много поляков, которые именно идут по рекомендации своих род родственников, друзей, знакомых. А по поводу обработки это желательно объяснять. Когда человек не уверен, что он платит э нужную сумму за эту работу, э чтобы не было такого, что я, например, переоценила э свою. Э э э э Свою работу, да. Вот я думаю, в этом смысл больше. До речи, меня это А в тебя много клиентов поляки уже пришло? Думаю, что уже даже 60 процентов. Да, то есть я думаю, Супер. уже большая половина. Потому что здесь вот местные жители в моей округе, когда узнают больше, что вот здесь есть мастерская, делают быстро, качественно, недорого, то в принципе очень много ты желающих. Польский рынок уже завоевала, можно сказать. А, да, я надеюсь, что Маломайский уже завоевал. Единственное, что я вот думаю, заодно и к тебе вопрос, потому что я, например, одна. Справляться мне сложно с этой работой. Значит, я хочу выйти из операционки. И у меня встает вопрос: кого мне нанять? И понятное дело, так как я нахожусь в Польше, желательно брать человека Польку. А, конечно же, я с удовольствием взяла бы и Украинку, потому что это наши люди легче коммуницировать. У меня вопрос. На якій умові лучше всего в моєму випадку, при моїй діяльності брати чоловіка на роботу? Умова праці, умова озліценні, умова оджало як лучше? А, ну дивись, по перше, це дуже класна ідея стосовно того, щоб взяти людину собі в поміч, тому що. Витрати на зарплату, ти зможеш додати собі витрати і, да. <смеш> <смеш> і зменшити своє оподаткування, зменшити податок. Стосовно умови, якщо людина виконає визначену роботу, то звичайно краще взяти умову аджіла. Тобто людина виконала роботу, ти їй заплатила, який питання заказ і питання: окей. Так. Стосовно умови праці, умови злицення. Особисто для тебе, працедавцеві, то тобі краща умова зліцення. Чому? Тому що ти не несеш таких обов'язків, як в умові о праці. Якщо умова праці, там тобі важко буде навіть звільнити людину. Тому, якщо береш, краще бери умову зліцення. Добре. А зобов'язує ця умова зліцення, щоб людина працювала тільки 8 годин або Обов'язково вісім, або це може бути а, менша. Може бути менша кількість годин. Ну, ти так. в договорі зазнач а, мінімальну кількість годин, яку людина повинна відпрацювати. Яночка, скажи, будь ласка, як ти вважаєш, наскільки важлива комунікація між клієнтом і майстром з ремонту одягу? Я думаю, як в будь-якій житті, в будь-якій комунікації. Не важно, родственник это, друг, клиент, это очень важно. Очень важно расположить к себе, очень важно сделать так, чтобы клиент был уверен, что его вещами будут обходиться аккуратно, что хотят сделать как лучше что ценят его самого как человека, как клиента. И я думаю, это очень важный момент. А, нужно иногда свое плохое настроение отодвигать куда-то да, в сторону, да, <laughs> закрывать его где-то там за дверью в мастерскую, а здесь должно как бы все быть прекрасно. Поэтому я должен для себя выквиты да. стоять, да. поднятый да. и клиентам и себе. И себе. Анечка, у меня встречный вопрос э, т, тебе мы поговорили о э, работода, э, работодатель и работник. У меня вопрос вот например, я покупаю какое-то оборудование э, я покупаю нитки иголки. Как это все я могу вносить и регистрировать, чтобы был возврат? Я зрозуміла питання. Ти просто хочеш, щоб були документи. Правиш чільйоване. Но... <реш> <Зачингований. реш> Ліночка, коли ти щось купуєш, ти обов'язково маєш взяти фактуру, на якій буде зазначений твій ніп. Якщо ти купуєш на невелику суму грошей, також ти можеш взяти парагон. Але на ньому також має бути ніп. Це документи, які будуть. правильно підтверджувати твои вытраты, которые ты можешь заносить до вытраты, ну и, понятно, что свои, свой податок. Супер, буду иметь в виду. Скажи, а по поводу. Хорошо, я прихожу в магазин, я даю свой нип. Это как-то возвращается государством, то есть я уже плачу или меньше налога, или еще что-то. А по поводу того, что человек ко мне приходит и делает заказ, и просит, чтобы я выдала фактуру. Это влияет на мои налоги? Нет, это не, влияет на твои податки. Ты, конечно, если человек хочет, выдаешь ей фактуру, главное, платить официально. Поняла. Это только учитывая мою деятельность. Если где-то какой-то reach out, это уже совсем другой вопрос, да? А, ні, дивись фактуру. Ти в будь-якому випадку, навіть якби ти була на ричалці, то фактуру людям ти звичайно ще можеш видавати. А, там просто ось налог. Ні, податок просто... <с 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 ні. Однаково ти платиш податок. Просто там ти платиш податок від того доходу, який ти отримала, без витрат.